пацаны. Просто я человек. И мы там тут где-то из этих, еще почитаем. Ты очень стечные повреждения. Вот особенно открыть. Это просто. Вот уже все выиграли. Так, ладно, что помните, за такие звуки я просто сейчас тут деревья, тут много звуков. Так, вы просто посмотрите на эти повреждения. Опачки. Посмотрите. Какой-то парк тут такой. Из-за этих мягких тел тут когда капот спускается, тут лежок видно. И вообще все, что там есть. Мне особенно нравится возрождение, когда ты вырезаешься под грузовик. Это видео длится 15 минут, 15 секунд. Я чувствую, что мне вот так постыть, если вот так постыть, на эти повреждения. А сейчас экран другой. Следующий экран тоже повреждение, только красный. Тут красное повреждение. Ну, нравится. Да и еще другие покажу. Смотрите, что тут повреждение. Посмотрите, это посмотрите. Вот эти девчины. Кристины. Вот моя вторая любимая. Пускай тут так вот. Это фугу. Вот так приносить. И что вот так вот. Потом типа 15. И вот эти повреждать. Ну, как так бывает. Так, сейчас. Так, все, продолжаем. Тут вообще нет. Сейчас такое. Извините, если поставили. Завтра будет видео. Ну, в принципе, заканчивается. Пока.